Друзья, всем привет! У нас очередной выезд. Рабельский район. Не буду говорить где. Кто знает, тот поймет. 5 октября. Надеюсь, все получится. Бодрое. Настроение бодрое. Ну что, спускаемся потихоньку, да, пацаны? Да. Сейчас вот здесь спустимся. По традиции. Слепанемся, но... В общем, обмелело все, течение большое на протоке. Сносит конкретно. Начинаем перегружать. У нас оказия. Лодку скинули, а пробку не закрутили. Есть у нас человек, который отдал нам лодку эту не закрученной пробкой. И лодка чуть не утонула. Вот видите, как тут. Промыли мы хорошо днище от песочка. Не днище, а Бывает. уголок. Да, дядя Слава, бывает такое? У кого? У нас первый раз. У нас первый раз. Доброе утро. У нас начинается 5 октября. 5 октября. Выезд за сударем. Стоп. Не надо его ломать, этот катер, пускай поживет. А что там мешает, короче? А, коробка, ёпта, хули, блядь, не поворачивай. А, Ну-ка, Олега. Что он там? раз мешал. Ты по рулю в другую сторону. Кто за походу нет, еще не кирды. Ну, если он, да. Нет, да убери, Кинь она в сейчас салон, заклинит, кинь в ёпта. салон. Я нахуй это, ну. Это. Съехать не может, буксует. Перегрузили лодку. Сейчас столкнется. Идем мелко. Потихоньку кое-как идем, выходим на пределе. Коса мелко, блин. Вот, смотри, Слава, песок, видишь? Вот запоминай это место, вот здесь глубже, чем там. Вон, вот коса, видишь, коса идет, мель. Желтый песок. Не-не-не, я песок вижу. Не, ну вот здесь, глубина, темно, да. Вот, просто там все. Не, ну вот мы прошли. Да, а там прям песок видно было. Ну чуть-чуть цепанули. Все, сами мы тоже выбрались. Погнали! Что, пытаемся? Я вот сразу здесь. Идем нормально. Вот. Буквально чуть-чуть перегрузили чарлик. Кое-как нашли место, и тут все равно зыбко, выйти невозможно. Накидали, короче, напилили бревнышек, сделали трап. А так выходишь вот это вот до самого вон того, все зыбко. И вот наш шмурдяк. И это мы приехали до обеда порыбачить. Это... Я не знаю, как мы на глисе вышли вообще с таким шмурдяком. Чего, Саня, говоришь, не снимать? Сань, снимайте, мама. Сань, что Что, ребята, мы палатку поставились. Сейчас покушаем, как обычно мы это делаем. Это с первого раза мы готовим пельмешки, потому что вечером будем готовить соляночку, борщик. Посмотрим, что-то определимся. У нас пока вот так вот все выглядит. Нет, тебе, себе, Запотело маленько. свои. Пельмешки готовим, потому что это самый оптимальный вариант. Приехать и быстро что-то горячее сделать. Все, у нас такой стол, клееночка, все дела. Все культурно. Начинаем, да. Пока тихо, бель есть, лещ стоит. Хищника пока не видим. Ну, мы только начали, все, начали рыбачить. Перекусили и поехали. У нас ужас. Вот мы приготовили картошечку с грибами, пожарили. Сейчас покажу. Так, ребята, домой. показываю, смотрите, вот картошечка с грибами. А тут на завтра у нас настаивается, Слава, открой.
Здесь настаивается у нас соляночка на ребрышках пожаренная, сваренная. Вот все, печечка томится, тепло. Даже маленько запотела камера чуть-чуть. Саша, видишь, тепло. Хлопчик, да, вот такой, если не И у материть. меня там еще У где-то. меня деньжата есть, я выйду, съезжу, там водки возьмем. В смысле водки? Мы что, сюда пить приехали? Ребят, кончайте. Не, мы думаем, вдруг погода будет плохая. Может быть, изменить традиции, не пить. Поехать взять себе бухла, попить, посидеть, ну, как нормальные люди. Отдохнуть. А так, ну, действительно, как эти рыбаки приезжают, ни рыба, ни мясо, короче. Не бухнуть, ничего. Не, а то рыбаки Чай и приезжают, всё. там ванну рыбу набивают, говорят, Ребята отдыхают, выпивают, ну, а мне приходится работать. Вот ставки на аукционе ставлю, блин. Вот интернет туда-сюда, ну и ставки ставлю. Что получается. Доброе утро всем. У нас 6 октября, 7:30 утра. То есть вчера день заезда был. Мы порыбачили, конечно, маленько. Но все ушли от 0. То есть, как бы, результатов практически нет. Сейчас вот утро у нас в палатке. Народ еще спит, Что, прогорело все, да, Андрюх? потому что всем хорошо. Что это ты брюхо чешешь? Я тут видео снимаю. Вот. Соляночка томится. Сейчас поставим вишенку, пожарим. И будем завтракать. Будем выдвигаться. Что у нас сейчас завтрак? Народ проснулся. Готовим ингредиенты. Это перчик. Не, ну, лучок. колбаски, все. Сейчас пожарим вишенку с колбаской, с лучком, с перчиком. Вот. И добавим туда еще вчерашние грибочки с картошечкой. соленку вчерашнюю добавим. Будет красота. Ну и попробуем порыбачить. Вчера что-то народ не рыбачил. Ну, пробовали, но что-то рыбалка не очень. От 0 ушли и все. И новосибирцы тут стоят 2 недели, в вагончике живут. Они говорят, что за 2 недели было только 2 дня, когда ловилась рыба. Ну, как-то такая вот рыбалка. Нагреваем мы моторы и выдвигаемся. Слава готовит лодку. Вон печечка юшает у нас. Там тепло. Сейчас мы прокатимся, посмотрим. Вот Саня решил приманочку насадить. Сань, покажи. Целый день на нее и на натуралку. Натуралка и вот это. Он говорит, что целый день будет Терцов, мы ловить. тебя проверим. Ты покажи ее размер. Вот сколько она размер? Ну, Ну что, 27? 27. Ну что, будем пробовать. Сегодня погода хорошая. И завтра должна быть. Речка замечательная. Ребята там пока встали. В корягах бьют. Резкость не наводится. Что, ребята, мы вот 2 часа отстояли на точке. И вот первый результат. Не весь какой, конечно, большой, но сейчас покажу. Вот он судачочек только что. Вот она. Ну, 2,5 где-то. Посмотрим потом. Вот. Стоим мы ниже Кузовлева, Томская область. Да шучу я. Сами решите. Пытаемся, вот встали под берег. Уже скоро обед, у нас только одна рыбка. Тут такой неплохой теплоходик плывет. Или идет, как назвать, не знаю. Смотрите, и тут что-то идет. В корягах стали. Я снимаю. На течение, видишь, тяжело идет. Фрикциончик ослабь. Давай, Саня. Коряга? Не-не-не. Это, блядь, не коряга. Ты фрикцион оставь. А что встала? Что, в лес залез? Он маленько ослабь, чтоб вышел, вылез.
Временно съемки прекращаются. Теплоход ушел вдаль дальнюю. Ничего он нам тут волны нагнал. Ёпрст. Ёпрст. волна, блин. Он, похоже, газанул тут перед нами, блин. Держаться маленько, блин. Ого. Раскачало. Я, блин. Главное, не предупредил, да? И поехал. Ну ладно. Рыбачим дальше. Что-то идет у нас. Нам некогда ответить даже на телефон. Давай, Саня, уйдет. Давай. Фрикцион ослабляй. Давай, ну. Не, ага, давай, Саня. Не уйдет, ну. Давай, качай его, качай. Качай, Саня. Подсак приготовить надо. Давай. Возьми ее. Давай, Саня. Вот она! Вот она! Рыба. Но это не рыба, это какая-то курица дохлая. Какие-то яйца. Это что такое? Возьми. Да блядь. Стой. Вот это мы поймали. Вот можешь же ведь, когда захочешь. Ушел от нуля, Саня, ушел. Вот. Поставил Саня на точку, увидел рыбу. Я говорю, тут ничего быть не может. Сейчас удалю. Я говорю, какой тут рыба, тут течение давит. И перед самой лодкой как даст. После того, как Саня вытащил трусы, наполненные грязью. Как дало, сейчас покажу. Вот она, рыбка. Ну что, вот она, красавчик. Что, 5? Да не, ну 4 точно. 4 есть. Прямо под лодкой. Ну это же лепота, Саня, ты друг, молодец, все. Прощаются все твои косяки ночные. Ну все. Молодец, Саня, вот и подбег. Я думал, на течке не будет нифига, а тут она, вот она стоит. Вот увидел же, встал правильно, грамотно. Ладно, будем доставать рыбку. Ну что, очкарики, как дела? А у вас? Средненько. Короче, 2 судака и щука, но щука сошла у меня перед лодкой, а он 2 судака поймал. Но один хороший такой под 4. Ну, 3 500 плюс-минус. Ну, 2,5, Один 3,5. 2,5 на этой. Под камеру нельзя говорить. А второй вот здесь коряги зашли, я ему на свал поставил. О, хуйня. О, подсак, блядь. Вот это вытащил, что ли? А? Вот этот вытащил? Ну. Ах ты, жук, что, бухать будем? Меня фотограф. Они там что-то уже пукаются стали. Ну сейчас бросим, может, живут. Пока самый маленький. Ну, 6. Выключи видео, опусти штангу, мы на якорь встанем на электромотор. Так, мы перенесем. Так, ну что, у нас вечер. Второй день у нас вечер, да, ребята? Второй вечер, да. Так, вот мы сделали салатик. А эту вот рыбку мы жарим. Свежую В пойму. сухариках, да, это свежая рыбка. На улице уже минус. Но у нас дверь открыта, просто жарко вот здесь почему-то. Ну и мы так сушимся. Печечка у нас томится. Вот, это вот, вот эту рыбку мы жарим. Так что вот так вот. Ну, завтра еще один день, завтра рыбачим, потом еще один день, а потом еще один день. Потом еще один день, Так а что потом вот еще так вот. Кстати, что говорить, вчера Паноптик показывал, блядь, на 28 метров. Вот стояли на этой. У нас третий день. И чуть Сейчас выезжаем на рыбалку. Сегодня должна быть жаркая погода. Автоматически высунул. Вот проснулись На утром, 28 я покушали видел лобок. и пробуем. Сейчас я в другом экипаже нахожусь. Буду снимать, То есть обычно как вытаскиваем рыбу. 17. Попробуем снимать. Будет, если клевать.
тянет. Давай, Олега, давай. Слава, подсекай. Подсекай подсаком. Тебе нахуй, отуляй. Олега, молодец, красавчик, взял. нуля тоже. Подсекай. Не морай подсак. Не морай нахуй, пускай сухой будет. Стряхивай давай, блядь, нельзя руками трогать. Отрезай, Слава, отрежь ему приманку. Я сейчас обрежу тебе приманку. Злодей. Вот так вот мы и рыбачим. Ну что, профи? Ну, Любимая рыба Олеговская. Ну, да, хорошо, да, да, да. Любимая Олег. Хорошо, зачем? Олеговская, да? Давай чуть-чуть крепанем себе. Маленько, пускай там потомится. Да сейчас Пока вода, блядь, она готовим с крышки картошечку. снова капает. Рыбу нажарено. Салатик остался. И сейчас мясо нажарим. О, запотеет камера. Так, вот у нас мясное рагу с картошечкой. Приехали на рыбалку пожрать. Рыба не ловится, но Рыба не ловится, поедим. ну хоть это хоть жратва готовится, и то хорошо. Есть какие-то плюсы? Славян от нуля ушел, ёпты мой. Да не ушел еще. Еще не ушел? Застучал тут. Ишь ты. Вымутил я, блядь, все-таки. Экземплярчика, блядь. Трешка, блядь. Трешечка. Вот видишь, Ну Олег, вот как-то вот так вот как наконец-то. только мы не стали, перестали мешать славянам, Терпение и труд. Все перетрут. О, отщелкнулся. Слава на кочерге. нормальный. Не мелкий нихуя. О, блядь. Вот это. Да, опять. Все, я проебщик. Кто-то ловит. Да. Ну тут тебе виски сработал. Так, спиннинг напрягается. Слава напрягается. Там пока мы ничего не видим. Прихода. Где-то там почтальон идет. Вот уже недалеко. Давай, давай. Трешечка, да? Да, что-то, ага, тяжеленькая. Значит, Тихо. Фрикциончик ослабь на всякий случай. Да, 2 с плюсом. Нормально. 2 с плюсом. Поздравляю Что вас. еще по забросику? Нет, слово сказал, значит все. Давайте, ложите его. Отпускайте его на волю. Ты же таких обычно отпускаешь, Борис? Все отпускаем. А ему вот первый раз засекся, да? Да, как-то Просекся даже. просекся. Подвижу. Ну Ну что, на вот. этой хорошей ноте мы закрываем. Кого? Не понял. По Крымскому мосту бахнули? Что, господа,
Идем потихоньку. Заканчиваем. Да. Заходим в протоку, откуда выходили. Ну, мелко. Ну, Флорида. Как оно прошло? Нормально порыбачили. Все, слепуемся наверх и домой.